Що треба освіжити у наших знаннях про гостру респіраторну інфекцію? Які ускладнення може мати застуда? Ці питання ми обговорюємо що зими і щоразу є чимало нових важливих нюансів, які для нас готові прокоментувати фахівці-інфекціоністи. Игорь Николаевич, ну давайте вы вот сейчас вспомним, у нас опять холодный сезон начинается, естественно, все там достают шубы и прочее. Скажите, что сейчас вот в отделении, какие пошли потоки именно в этом плане, и что нам сейчас надо вспомнить по профилактике там и по своевременному гашению первых симптомов? Да, сейчас вы правы сказали, что о том, что холодный сезон это период, когда идет повышение острых респираторных инфекций. Ну что я могу сказать о сезоне этого года? В этом году таких инфекционных вирусных заболеваний, как грипп, к счастью, у нас стало значительно меньше, но тем не менее острые респираторные инфекции, они у нас сейчас достаточно поступают таких больных. Ну, вот, тяжелых случаях тоже у нас как бы Сейчас меньше, в основном это случаи средней степени тяжести. Вот. Но тем не менее люди болеют, чаще всего это люди, которые работают в таких вот коллективах, как в школах, в садиках, допустим, связанных с детьми. Вот. Или там, где есть, скажем, много ну, как бы скопления людей. Значит, ну, меры профилактики остаются те же, что... И обычно мы и раньше рассказывали, то есть витаминизированная пища, режим труда и отдыха, как бы это не специфические методы профилактики, уделение больше витаминам в виде таблеточек, в виде капсул. Ну и также, если, допустим, вы видите, что вокруг вас достаточно много людей, болеющих респираторной инфекцией, можно принять такие противовирусные препараты, как арбивир – это отечественное производство – или орбидол, допустим, зарубежного производства. Принимается по одной капсуле в день в период особо частого заболевания респираторных инфекций. Если у вас уже начинается клиника в респираторной инфекции, то вход ход пускаются те препараты, которые ну, активно рекламируются на нашем телевидении, на нашем радио, это комплексные препараты жаропонижающего направления, ну, типа кол-колдрекс, Col флюколд. Вот, э, принимаются препараты, которые снижают явление катаральной, насморка. Ну, в частности, э, нафтизин тот же еще остается актуальный. Э, ну, такие согревающие процедуры, активное обильное питье. Вот это все имеет. Значение. Сразу спрошу, вот так из опыта общения с народом. Сразу вот бегут в аптеки и начинают, например, брать э, симптомы ОРЗ, а берут, да, вот, там есть всякие гриппостады, там стоп-грипп, то есть что-то со словом грипп. Правильно ли это вот в случае ОРЗ? Ну, на первом дне заболевания это имеет э, смысл, и поэтому я считаю, да, правильно. Но тут очень важно, что чтобы люди ну, не слишком доверялись своему как бы, опыту или советам тех же соседей, например. Почему? Потому что если в первые сутки не удается побороть симптомы гриппа, первые-вторые сутки, то уже в третий обязательно необходима консультация врача. Врач – это тот специалист, который вам поможет. В плане предупреждения осложнениях таких как воспаление легких, бронхит или там осложнения в виде миокардита, болезни сердца или почек пелонефриты, которые также провоцируются вирусами ОРЗ. Вот, поэтому на первом этапе да, вы правы. Это имеет значение. Но если вы видите, что несмотря на употребление вышесказанных препаратов, состояние не улучшается, то я настоятельно рекомендую обращаться к специалисту. Очень часто от того, что люди там нос начинают тереть часто, там и так далее, возникают такие вот герпетические всякие вавки, а потом они начинают даже у некоторых переходить в хронические. Вот давайте поговорим на эту тему герпетической инфекции. Что с ней делать? Mm -hmm. Совершенно правильно, вы заметили, что в нашем населении понятие геопетический інфекцій чаще всего связано с появлением пузырьковой сыпи вокруг крыльев носа, на губах. Ну, я хотел бы буквально двумя словами сказать, что понятие герпической инфекции значительно шире. Ну, например, все, или большинство с нас, сталкивались с таким понятием, как опоясывающий лишай. Что это такое? Это когда чаще всего у пожилых людей возникает высыпание то ли на, руке, на руках, то ли на туловище, то ли даже на ногах в виде обильной, обширной пузырьковой сыпи, которая заканчивается сильнейшими болями, и которые могут тянуться месяцами, это есть опоясывающий лишай, это тоже герпес, только один из его подвидов, также вы знаете, что и, допустим, есть такое, как ветряная оспа, да, заболевание, которое также вызывается вирусом герпеса, вот. Поэтому как бы, понятие герпес достаточно широкое. Ну, так как население чаще всего сталкивается с простым герпесом, то есть который на губах и на носу, значит, что можно сказать по этому поводу? Передается этот герпес чаще всего контактным путем. То есть при поцелуях или же при других видах контакта тесного. И плюс передача идет через предметы обихода, например, полотенце там, или там платочек, допустим, от человека к человеку перед, ну, передается. То есть, если, допустим, проводить обработку этих вещей, то, конечно, передача будет минимальна. Какая клиническая картина? Клиническая картина очень простая. В момент падения, снижения иммунитета появляется пузырьковая сыпь на губах, на крыльях носа, как я говорил. Вот. При этом может повышаться температура до умеренных цифр, это где-то 37,5-37,2. Появляться зуд или болезненность на месте высыпаний. Ну и может быть как бы умеренно ухудшаться общее самочувствие в виде слабости, разбитости, ломоты в теле, головной боли. Вот. Но это уже как бы общая симптоматика. Чем коварный этот вирус? Ну, скажите, скажем так, вирус простого герпеса, он обычно протекает доброкачественно, вот. Но, конечно, он может в более тяжелых случаях поражать и нервную систему, вызывать дискомфорт. Вот, ну, скажем, в основном население наше или вообще не лечится, или пользуется тем, что подскажет фармацевт в аптеке. Что я могу посоветовать, ну, как специалист? Если у вас появилось данное высыпание, рекомендую начинать прием такого препарата, как ацикловир. Ацикловир принимается по таблеточке 5 раз в день от 5 до 7 дней. Местно такие высыпания обрабатываются при помощи мази герпивир или любой другой аналогичной мази, содержащей ацикловир. Смазывание производится также в количестве 5 раз в день, ну, тоже где-то от 3 до 5 дней. Рекомендуется также прием аскорбиновой кислоты витамина С в дозе по 500 мг или по допустим одной таблеточке до 5-7 дней в момент вот, прогрессированной болезни. Желательно еще антиистаминные препараты по типу как, допустим, Эльцет, Аллерон. Вот. И стараться избегать переохлаждений, промерзаний, сквознячков, чтобы ну, максимально снизить вероятность снижения иммунитета. же герпетичная инфекция у формы? Переход в хроническую достаточно часто это характерный симптом. Почему это происходит? Потому что э, научно доказано, что уже получил, допустим, заразившись этим вирусом. Этот вирус вначале попадая в кровь, потом переходит э, в нервные волокна. Там этот вирус, к сожалению, живет практически, он там находится до конца жизни человека, и уничтожить уже в самой нервной ткани его очень сложно. По сути дела, когда мы с ним боремся, мы боремся с тем вирусом, который находится в крови. Уже находясь в нервной клеточке, этот вирус для нас, к сожалению, не недосягаемый. Поэтому обострение обычно появляется, заболевание, когда снижается иммунитет. То есть при переохлаждениях, при заболеваниях тех же ОРВИ, ОРЗ, при воспалении в легких, воспалении в почках, там, где идет снижение иммунитета, там и идет прогрессирование этого герпеса. Профилактика тут какая-то есть у нас? Конечно же, можно и нужно бороться с проявлением этого вируса. Особенно это возникает такая острая необходимость, когда, вот, допустим, молодая семья хочет иметь ребенка в будущем. И если, не дай бог, момент, когда вот или планируется ребенок, или когда, допустим, протекает беременность на ранних стадиях, это так как бы несложный, не тяжелый герпес может впоследствии дать очень тяжелые последствия в виде рождения ребенка с патологией, то есть патологией нервной системы, патологией сердечно-сосудистой системы. Поэтому я считаю, профилактика именно герпетической инфекции имеет огромное значение. Что под этим подразумевается? Ну, во-первых, надо бороться над тем, чтобы максимально повышать свой иммунитет. То есть, если мы знаем, что идет период заболевания гриппом, Проводить вовремя вакцинацию, прививки ⁇ это один момент. Второй момент. Там, где мы видим, что люди часто болеют вирусными заболеваниями, простудами, необходимо, если это обстоятельство требует, ношение маски защитной тоже имеет значение. Имеет значение питание, то есть пища должна обязательно быть витаминизирована в такой период года. Это включение таких продуктов, как цитрусовые, как те же пока еще актуальные яблоки, допустим, кисломолочные продукты имеют значение в повышении иммунитета. Вот. Ну и также имеет значение прием противовирусных препаратов на период, когда заболеваемость вирусную инфекцию очень высокая. Если такие простые мероприятия проводить, то в принципе можно избежать заболевания герпесом. Но я же говорю, и имеет также значение, как наиболее ранее прием противовирусных препаратов, таких как ацикловир, в момент, первый же день заболевания. В чем бывает ошибка? Что наши пациенты очень часто начинают лечение, когда уже идет, по сути дела, развитие заболевания. То есть это не на первый день, не на второй, иногда даже на третий день, только уже начинается поиск, чем же все-таки лечить эти проявления, это, это заболевание. Сейчас как бы мы живем в эпоху, когда вот мода бурно развивается, много синтетических тканей. И зимой, вот особенно молодежь, многие носят одежду неадекватную сезону. Является ли это фактором появления ОРЗ, простуды и так далее? Да, я хочу это тоже отметить, потому что мы, в город, выходя в город, часто видим, как одевается, в основном, конечно, молодежь, неадекватно сезону. То есть или хождение без головных уборов, или хождение в легких курточках, когда погода достаточно холодная. Вот все это как бы снижает иммунную защиту, и человек... Переохлаждаясь, естественно, болеет значительно чаще и осложнения значительно чаще наступают, потому что, ну, что, прямо скажем, переохлаждается. Имеет значение ношение вещей с натуральных тканей, с хлопчатой бумажных тканей, достаточно теплой одежды. Если такое правило соблюдается, такие люди намного реже болеют, чем те, кто ходят, как говорится, не по сезону одеты. Вот. Ну, это мы также наблюдаем по тем, кто нам обращается. Если человек следит за своим здоровьем, следит за своим э, одеждой, то, конечно, они к нам попадают значительно реже. Тему здоров'я наших дітей продовжимо ще однією корисною консультацією від професійного логопеда Олени Макієнко. Олена Миколаївна, яка загальна картина щодо логопедичних проблем у дітей в нашому регіоні? Картина сейчас, к сожалению, такова, что тенденция возрастания патологии детей, выявления патологии у детей сейчас возрастает. Тем более патология с каждым годом становится все сложнее. Не хочется, конечно, говорить там плохих прогнозов, но все-таки мы родителям стараемся объяснять и будущим мамам объяснять, что нужно все-таки немножечко задуматься уже на данный момент о том, что будет происходить, как будет развиваться речь ребенка далее. В плане в статистики, если раньше примерно лет может быть, 5 назад. Патология была куда проще. То есть, это были дислолии обычные, механические или физиологические, неважно. То есть сейчас, конечно, идет более органическое поражение все-таки с центрального генеза: то есть, дизартрии, задержки речевого развития, заикание сейчас. Это имеет. Сейчас более всё-таки пошел пик такой вот возрастания этой патологии. Проводится, конечно же, профилактика, проводится работа коррекционная. Но на данный момент э, дислолии как диагноза мы уже практически не ставим. Мы ставим диагноз дизартрия, потому что э, псевдобульбарная, бульбарная дизартрия сейчас идет э, в основном. В процентном соотношении 100% обследуемых и 100% допустим, вот если мы берем 100% обследуемых, то это будет где-то процентов 60% это будет э, выявлена речевая патология у детей. Э, из 60% ну, может быть э, в большей мере это все-таки занимает э, дизертрия, да, Где-то процентов, так вот, приличность, там, ну, из них где-то тоже где-то, примерно, 60-65 процентов, э, из э, патологий, которые не касательно э, все-таки интеллекта, поражения интеллекта. То есть дети интеллектуально сохранны. Расскажите причины вот этих всяких возрастов. Э, само собой причина, конечно, есть причины, которые все-таки это экология на данный момент. То есть тоже мы включаем это как в причину, довольно весомую поведение матери ее жизнь матери до беременности, не просто во время беременности, вот это тоже очень сказывается. То есть обычно да, мамы приходят и говорят, что я же во время беременности там не курила, не употребляла алкоголь, но она, допустим, там курила э, ранее или там более вела, э, скажем так, такой образ жизни, который все-таки на организм оставляет свой отпечаток, поэтому э, и тогда, когда э, женщина беременна, это, и у нее действительно идут и некоторые процессы, которые могут вызвать осложнения при беременности, которые влияют далее на развитие ребенка, в том числе его речевые центры. Это все-таки натальная патология, то есть патология родов. И первые три года развития ребенка. Пока все-таки идет меланизация нервных окончаний, все-таки нервная система формируется, вполне возможно, что бывают и такие проблемы, которые носят потом характер такого, как дезертрия, например. Дезертрия сама по себе – это все-таки нарушение иннервации речевых центров из-за нарушения коры головного мозга. Но попроще я вам объясню. То есть это эм, состояние артикуляционного аппарата, когда ребенок не способен э, сортикулировать, произнести звук так не из-за того, что у него неправильная постановка этого звука, это просто потому, что он физически этого сделать не может. Это гипертонус мышц языка, например или гипотонус, то есть либо недостаточность все-таки развития мышц, либо все-таки слишком мышцы напряжены. Или же, допустим, там бедность мимики, то есть губы точно так же участвуют в артикуляции, как и язык, и зубы, строение артикуляционного аппарата тоже очень на это влияет. То же самое зубной ряд, уздечки, то есть бывает очень много детей сейчас с укороченными уздечками. Некоторые подсекают в рот дома, некоторые, конечно же, до Дотягиваю до 5 лет, потом идут подсекать уздечку, потому что э, ребенок не может произнести звуки, которые э, необходимы для того, чтобы язык был понят верхним зубам. Насколько действенна помощь логопеда? При дезортрии? Ну вот при нескольких каких э, При дезортрии. При э, симптомы. Если при условии, что родители занимаются точно так же, как и следует рекомендациям логопеда, и занимаются, и не бросают курс там посередине то убирается симптоматика полностью. То есть ребенок выходит в абсолютную норму. Но учитывая, что занятия длительны, не каждый родитель, не каждый понимает, что это нужно довести до конца. Поэтому в этом тоже есть определенная проблема. Желательно это сделать до 5 лет. То есть ну, до 5 лет мы допускаем еще, в 5 лет этим нужно уже заняться. Заикание все-таки это более состояние. Поэтому заикание мы купируем все-таки именно самые вот, обострения, когда проходит. Но все-таки для того, чтобы его полностью, скажем так, вылечить его гарантии стопроцентной дать нельзя. Но при определенном поведении, при определенном режиме дня, то есть это все перестраивается полностью в режим дня, режим все-таки отношения ребенка к окружению и окружения к ребенку, пока нервная система не окрепнет, это нужно будет делать все-таки судорожное состояние купируется, но нет факта того, что, то есть гарантии того, что заикание не возникнет снова. Но курс нужно желательно проходить примерно два раза в год, даже если все в порядке. При все-таки том, если родители замечают, что ребенок начинает запинаться, заикаться или говорить быстро, лучше все-таки пройти, проконсультироваться у логопеда, чтобы они знали и не запускали этот момент. Потому что заикание проще устранить, По гарячим, так скажем, слідам, чим якщо, звісно, запущено. Годами. Пані Олена, бувають такі речі, я особисто спостерігала, коли батьки е милуються тим, що їх дитина неправильно щось вимовляє, кажуть там сю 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 ля, -ля, -ля" як це е кумедно, а насправді, мабуть, така установка є не зовсім вірною, так? В будь-яке все-таки іскаження. произношения со стороны родителей являются неправильными. Ребенок должен слышать чистую, грамотную, красивую речь, потому что ребенок подражает своим родителям, подражает манере их общения, поэтому он должен слышать эталон, тот, на который он будет стараться равняться. Если это касательно органических каких-то поражений, ну тогда да, это одно дело, это один вопрос. Но когда ребенок абсолютно, то есть его артикуляционный аппарат готов, ребенок сам абсолютно здоров и, но ну, просто вот у него неправильно сформирована речевая привычка, это, конечно, все-таки, ну скажем, со стороны родителей это ну, огромная ошибка, потому что то, что умиляются родители не скажет в будущем, что ребенок не будет от этого страдать, когда он станет взрослее. Приходят дети, которые там говорят, да, у нас вот такое вот, есть там или смягченные звуки, или неправильные. Они бывают обращаются сами, когда уже более там лет 14, вот, они понимают, что что-то не так, и они приходят за помощью сами. Бывает и такое. Но, в принципе, с родителями всегда вот говорим, особенно у нас обязательные консультации в три года мамы приходят э, в три года на профосмотр, и мы им всем говорим, что ребенок, пока у него формируется еще только э, речь, сама и ее э, грамотность речи, то все-таки желательно, чтобы ребенок слышал грамотную, красивую, четкую речь. Э, ну, хотя все-таки есть случаи, когда родители, ну, им это нравится, они считают, что там, это некая изюминка, но это уже, конечно личное дело каждого. Ну и, как всегда, про профилактику этой проблемы. Что нужно делать батькам до того, как такие вещи могут возникнуть? Профилактика речевых патологий у нас такова. Развиваем речь, стимулируем речь ребенка с самого раннего возраста. Если у нас появляется 8 месяцев лебед, его нужно Стимулировать. С трех месяцев гуление войной является у всех и у детей с тяжелой патологией, которая потом и может перейти в Алали. Но родители должны говорить, общаться, и ребенок должен чувствовать э, потребность что-то сказать. Когда он подрастает, когда у него появляются слова первые слова. Когда у него появляется первая фраза, он не просто должен это сказать механически или спонтанно, в зависимости от какой-то ситуации. Он должен озвучивать просьбы, он должен обращать на себя внимание словесно. Если ребенок неправильно там произносит, это естественно, что он будет не говорить там многосложные слова произносить как-то неправильно все-таки формировать слоговую структуру слова. Пускай ребенок повторяет по слогам, как получается, но по слогам он должен об этом повторять. Родители об этом забывают, к сожалению, очень часто. Они э, довольствуются тем, что ребенок указывает пальцем. То есть указательный жест есть, все, вот он так просит, озвучивает свои просьбы. Потом они где-то года в три, в четыре приходят и говорят, что у меня ребенок, вот он говорит отдельные только слова или там словосочетания и все. Вот. То есть они сами больше в степени до этого доводят поэтому мы всегда стараемся объяснять что э, не ждите этого заставляйте стимулируйте интересуйте но и развивайте словарный запас не просто читайте книжки читать не ребенку не интересно по большому счету он это игровая деятельность у него ведущая и он должен играть Поиграйте с ним в эту сказку. Дайте ему картинки, дайте ему игрушки, пускай он там что-то поволображает. Он должен представлять себе, задавать вопросы относительно сказки, то есть развивать логику мышления. Это тоже стимулирует и его речь в том числе, поэтому это нужно делать обязательно. Кроме традиционных засобов флюгования не забывайте про богатый природный арсенал цілющих растений, яких на Украине не достаточно. Сегодня черховый сюжет с цикла «Растения целой Рябина красная, рябина обыкновенная. Это дерево высотой до 15 метров. Цветет оно в мае месяце, созревают плоды в конце сентября. Высаживают деревья в садах, на дачах, вдоль дорог. Дикорастущее дерево растет в лесах, на лесных полянах. Плоды ярко-красные созревают в сентябре месяце, имеют шаровидную форму размером в горошину. На вкус они терпкие и горковатые. После заморозков первых горечь пропадает и они имеют приятный сладковатый вкус. Плоды рябины красной содержат очень много витамин и очень много органических кислот. Яблочная, янтарная винное, лимонное, микроэлементы калий, кальций, натрий. Рябина обыкновенная в традиционной медицине используется как витаминное средство, мочегонное и желчегонное. Слабое гипотоническое действие оказывает. Рекомендуется людям с повышенным артериальным давлением. Плоды содержат витамины, Витамин С, витамин ПП, благодаря чему используется как кровоостанавливающее средство и укрепляющие нервную систему. Полезна при раздражительности, при бессоннице, как успокаивающее средство, благодаря витамину ПП. Благодаря витамину С используется в витаминных сборах, как крови останавливающие. В народной медицине, кроме плодов, используются еще листья рябины. Листья рябины собирают во время цветения. Оказывается, в листьях содержится витамина С больше, чем в ягодах самих. В народной медицине еще используются как мочегунные и желчегунные средства. Благодаря витамину С повышается кислотность желудка, повышается аппетит и улучшается работа желудочно-кишечного тракта. Очень полезно использовать свежие плоды рябины в виде сока. По одной столовой ложке три раза в день. Используется при повышенном давлении, при малокровии, при аритмии, при различных кровотечениях. Противопоказано плоды рябины красной людям с повышенной кислотностью, поскольку содержит витамин С, который повышает кислотность и противопоказан людям с пониженным артериальным давлением, гипотоник, поскольку давление она понижает. Из плодов рябины красной готовят соки, желе, мармелады, используется в кулинарии в виде настоек, напитков. Хранятся плоды рябины красной в свежем виде. Можно хранить в холодильнике, можно хранить в прохладном месте вместе с плодоножками и с листьями. Но обязательно в прохладном месте при температуре плюс 1 градус, не выше, в течение полгода. Если вы храните плоды в сушеном виде, сушеные плоды можно хранить и 2 года. Плоды высушивается в сушилках при температуре 50-60 градусов в помещении, если вы сушите, помещение должно иметь хорошую вентиляцию, вот. и высушиваете вот до ломкости, если плоды ломаются, хорошо рассыпаются, значит они уже готовы к хранению.